Добрый день, друзья! Меня зовут Токтагулова Асель Курманкуловна. Я врач-дерматокосметолог, оториноларинголог и лазерный хирург. Сегодня я расскажу вам подробно о процедуре лазерного лечения храпа. В первую очередь вы подходите на консультации, на которой я провожу лор-осмотр и определяю, подходит ли именно вам данная процедура. Здесь схематически указаны зоны, которые я прорабатываю. Скажу в двух словах. Основной механизм действия данной процедуры за счет того, что мы уплотняем мягкие ткани полости горла. За счет этого уменьшается провисание и, соответственно, таким образом мы корректируем храп. Процедура проводится курсом. Курс состоит из 4 процедур с интервалом 2-3 недельки.